Project Playtime. Я показывал уже на него обзор. Это второе обновление. Он удалился. Я его еле как нашел. Давайте поиграем, посмотрим, что стало за 2 обновы в игре. Офигеть. Во-первых, название поменялось. Карьера, наверное, не работает. Магазин работает. Стоп, карьера. Настроить. Нет. Ага. То есть, так вот. Список серверов. Ну, если такое, давайте крутить 4 игрока, присоединимся. А там можно свой создать. Давайте-ка зайдем на сервер, там, где один человек, если тут игра началась. Блин, сейчас, наверное, будет много видео теперь у меня про эту игру. Потому что, блин, обновы, целых 2, я не знаю вообще, что добавили в этих обновах. Боксибу, так Хаги, мини-хагис. Если его ударить, он... Офигеть, наконец-то это работает. То есть теперь у нас и мамочка есть, и Боксибу, и Хагис. Так, анимация спасения та же самая. Надеюсь, я сегодня сыграю. Блин, офигеть. Я наконец-то нашел игру. Мне будет круто, если я буду монстром. Я выберу 100% мамочку. Кстати, я знаю, что в игру добавят мамочку от Боксибу, потому что был баг, что ты вылетаешь за Хаги сквозь карту, и из-за этого там были вот эти готовые модели уже. Кстати, я понял, так, теперь задача у меня на одну задачу сильно лагала, для меня она была очень сложной, теперь она легкая. Лучше теперь не лагает так. Блин, я не знаю, ссылку смогу оставить, только ссылку на свой сервер смогу оставить. Так, ребят, я сделаю там свой сервер, если там бесплатно, и дам вам ссылку на него. Если не будет ссылки, тогда знайте. Кстати, тем, кто хочет узнать больше про обновление моего Project Playtime, заходите в мой телеграм. На прошлом видео была ссылка на него. Ой, блин, кувырок наконец-то работает. Раньше, если вы не знали, кувырок он просто был как анимация, кружился на месте игрок и все. Опа. Игрок увернулся. И вот такой вот баг был, почти такой же. Только он падал. Интересно, что будет на 12-м обновлении? Блин, графика, я вижу, не изменилась никак. Люди говорят, ее удалили, но вот. Многие говорят сейчас, что ее удалили. Ну как я тогда играю? Если смогу, я оставлю ссылку на свой сервер, но вас перекинет не на мой сервер, а просто в эту игру. Так что поищите. Во-первых, вам надо скачать Roblox, и у вас будет Project Play, и перейти по моей ссылке, и у вас будет вот эта игра. Так, тут, то есть теперь можно умереть от этого. Понятно. Он не хочет лагис того? Не хочет? Мне кажется, на него он нападет скоро. Но теперь сложнее стало. Блин, того Хагиса одного не выбил. Мне кажется, он скоро нападет. Да, на него напали, и игра началась. Вроде как. Не, это просто он выпал из игры, показали тут. Так, тут валяется игрок. Мне кажется, он сейчас сам возродится из-за того, что его куда-то перекинули с текстуры.
Блин, не игра видно, что немного хотя бы улучшилась. А мне интересно... Стоп, а что? Что стало? Монстр, что ли, вышел, типа? Я не увидел просто. Ну, офигеть, ребят. Сегодня будет точно 2 видео по этой игре. Первое в это. Вот, если я не буду играть сегодня, не смогу сыграть за монстра, тогда я поиграл хотя бы за Боксибу. А в этом раз, если я буду, я сыграю за мамочку. Хотя, что произошло? Офигеть. Так, вот все люди, которые играют сейчас на этом сервере, давайте-ка заново зайду на какой-нибудь маленький сервер, потому что тут пока мне скучно смотреть, какие играют, тут бесконечная загрузка. Так, кстати, до этого, как я только начал заходить, было 13, теперь 19. Я вот видел, короче, в ютубе были ссылки на эту карту. Но я оставлю для вас именно. Так, я тут могу сделать театр только. Могу выбрать только, чтобы друзья играли. Давайте-ка просто быстро игра. Так, давайте-ка я... Как выйти вот вообще? Так, ребят, сейчас я захожу на такой сервер, где один игрок. Чтобы быть монстром, это логично и легко будет, я думаю. Логично, что я буду со 100% шансом монстром. Я ссылку оставлю на игру. Апгрейд 2. Так, давайте-ка... Стоп. До этого было 12, теперь 26 обнов. Игра будет лучше, чем Playtime, я уверен, блин. А я понял, почему эту игру забанили. Из-за никнейма. Публичные игры. Публичных игр нет. Почему-то. Блин, если я тут буду монстром, это будет круто. Если я не буду, будет нет. Не круто. Хотя бы я был монстром, а то еще одно видео со 100 попытками придется снимать. А где я? О. Я готов. Пожалуйста, можно я, пожалуйста? Ну, пожалуйста, можно я буду монстром, Кэш? Я просто буду к монстру приходить. Я знаю, где они появляются. Мне интересно, кто идет за нами. Если мамочка, посмотрим, как выглядит мамочка. Мы должны от него убегать, и я, наоборот, к ней прихожу. Коробочный был. Можно я? Так, я буду? Да почему?
Пожалуйста, можно я? Пожалуйста, можно я буду монстром? Где все люди? 3 на 6. Что с игрой? Я в шоке. Ну понятно, блин, почему ее закрыли пока что. Я буду монстром когда-нибудь. Почему все выбирают коробочного Бу? Я видел там в одном сервере был не Бокси Бу. Почему именно его? Он не крутой, но он слабый. По-моему, в оригинал. Мне он понравился. Та-дам, что вы видите? Версия 0.1.2. Она пока что не сделана до конца. Она пока что дорабатывается. Поэтому следующее видео будет про нее. Но сегодня не об этом, а про Project Playtime в Roblox. Я зашел на какой-то там сервер. Так, я появился. Так, у нас Хаги-Ваги. Что у него с руками? Остановись. Только в боксе нормально все. Почему Хаги в топ-позе? Их двое? Ладно. Кстати, пожалуйста, подпишитесь. И что это такое? Мамочка Боксибу, Хаги. Почему мамочка ходит? Кто стоит? Хаги вообще в топ-позе. Монстр даже Хагиса уже маленького заспавнил. Даже двух. Все понятно, читер. Вы посмотрите, реально читер. Опа. Точно я монстр. Конечно же, за мамочку. Боксибу. Мамочка. Хаги-Ваги. Надо ему посмотреть за мамочку. Я буду хорошо играть. Пока что ничего нельзя. Но все монстры пока что есть. Только что с мамочкой. Ой-ой. Сейчас давай-ка. И... Ух ты. Блин. Реально неплохая пародия. Прям как в оригинал игра. Ребят, я вам обязательно должен ссылку дать. А то как я буду в такое играть один? Кстати, мне нравится мамочка, потому что она очень быстрая. Ну, блин. Сколько он фейлиться будет? Ой. Он просто... Что, хакера ударил? Что с ним? Берем свои руки. Где он? А я его забрал, то есть так. Блин, я сам не могу прыгать. Все. Покинул. Ой. Зря вот так.
Ну-ка. Попадаем. Куда? Давай сюда. Блин, один удар остался. Чуть так, но я его побил. Но вы видите, как за мамочку играть. Наконец-то я монстр. Блин, в следующий раз за боксом сыграл. Но пока что у мамочки нету способностей. Ну, блин, она только что появилась. Прям только что я пытался заснять видео недавно. У меня вылетела игра, она закрылась на немного. Пришлось немного подождать надо было. И что получилось, ребят? Игра обновилась. И вот кто появился. Блин, я хочу на мамочку с другого ракурса посмотреть. Не с ракурса монстра, а как за игрока. Так. Куда ты убегаешь? Давайте-ка, типа, мы за ним не идем, мы, типа, добрые такие. И потом видим неудачную головоломочку. Блин, жалко, я не могу вон туда вот прицепиться за стенку. Типа, вот так в стене и вот так ударить потом. Ну, блин, в моем случае в Пейтайме вы увидите, что будет с мамочкой. Мне кажется, все будут играть за мамочку. Ой, чё, один ударик остался. Ну что ты, куда ушел? Если ты читер, мне смешно от тебя. Так, блин, летает. Читер. Давайте-ка уходим. Кстати, скоро, очень скоро будет онлайн. Типа после того, как я закончу игрок за монстра. Ой, тутор за монстра. Ведь, блин, у меня тутор за игрока закончен как бы. А еще же кастомизация. Но я потом сделаю и вас. Я думаю, в этом обновлении я лучше сделаю, ребят, онлайн, наконец-то. Да, прямо, говорю я вам, онлайн будет. Блин, как они прыгают? Вот так играть за монстра неудобно. За хаги-ваги можно было еще прыгать, из-за этого нет. Опа. Кстати, может, короче, первая версия онлайна у нас будет. Но, к сожалению, в этой первой версии онлайна будут только боты. Так что сразу говорю, вы не сможете, когда вот я в этой же версии вам покажу, что она вышла наконец-то. Прям перед вами выложу. Пытаюсь выложить. Потому что, может, не выложу. Ну все, давайте, мне еще обнову надо делать.